15.06.2017 года на территории Шевченковского района был задержан гражданин, который ранее судимый и в ходе личного досмотра вещей данного гражданина были обнаружены боеприпасы. По данному факту был собран материал, зарегистрированы ведомости в журнал единого учета, также ведомости были внесены в единый реестр досудебных расследований. После составления и сбора данного материала Гражданин, у которого были изъяты боеприпасы, обратился с предложением неправомерной выгоды за то, чтобы ведомости все-таки не вносились в единый реестр и чтобы в дальнейшем он не был привлечен к уголовной ответственности. После чего о данном факте были уведомлены сотрудники управления внутренней безопасности, сотрудники прокуратуры, и было решено задокументировать данный факт. После передачи денежных средств данный гражданин был задержан сотрудниками управления внутренней безопасности, сотрудниками криминальной полиции Шевченковского отдела полиции. По данному факту был собран материал и в дальнейшем зарегистрирован по части 1 статьи 369 Уголовного УК кодекса Украины предложение неправомерной выгоды. С какой целью передавали деньги? Чтобы не вести АДР производство. Еще Данил, по, факту, по факту взять а, патроны.